А вы знаете, как бороться с храпом? Ну, во-первых, постарайтесь снизить массу тела. Не употребляйте алкоголь и не курите перед сном. И принимайте пищу за 3-4 часа до сна. Дальше следуем инструкции. Первое. Полощите горло отваром ромашки. Он поможет уменьшить отечность и избежать временного храпа. Второе. Облепиховое масло для увлажнения. Рекомендуется закапывать в нос за несколько часов до сна. Результат станет заметен примерно через 2-3 недели. Третье. Ингаляции с эфирными маслами. Ингаляции проводят перед сном с эфирными маслами, такими как эвкалиптовое, розмариновое, мятное или сосновое. Сильный аромат помогает прочистить нос и оказывает антимикробное и противовоспалительное действие. Ну а если у вас серьезные проблемы с храпом и ничего не помогает, то обратитесь к врачу.